Окей, okay. let's the Mortal Kombat begin и представляю вам проект Доброе утро всем, меня зовут Иван Делибалтов, я представляю проект Димми Гиппы из Молдовы. К сожалению, люди умирают и это не изменить. И существует такая проблема, что нельзя заказать какие-либо ритуальные услуги удаленно. К тому же люди не могут забронировать себе заранее место на кладбище и выбрать какое-то э, место, которое бы они желали. Э, давайте посмотрим короткое видео о нашем проекте. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to drive. So many dumb ways to drive. Dumb ways to drive. So many dumb ways to drive. Get your toast out in the port. Do your own electrical work. Teach yourself.

Сегодняшний день. Но наше решение позволяет решить ее. Что мы предлагаем? Наш Наша онлайн-платформа позволяет получить следующий спектр услуг. Это заказать обслуживающие услуги, это уход за могилой, цветы к могилке. Второе, второе это заказать памятник онлайн, то есть удаленно. Третье это заказать всю похоронную церемонию и всю ее организацию. И последнее это сама резервация мест на кладбище. Мы исследовали рынок, и сначала казалось, что это действительно шутка, но на самом деле это очень актуальная проблема. Таким образом, в Молдове постоянно увеличивается количество смертей. Так, в 2012 году умерло более 39 тысяч человек и в масштабах э, маленькой страны это очень большое число на украине к примеру э, умерло более 600 тысяч человек и это примерно равно населению франкфурта это огромное число э, таким образом э, раз в 12 минут э, в молдове умирает хотя бы один человек на украине это э, намного чаще это раз в 60 секунд умирает кто-либо это э, Большое число. Так Молдова находится на 24-м месте в мировом рейтинге по смертности. На 10-м месте находится Россия. А Украина на втором месте в мировом рейтинге. В рейтинге участвует более 170 стран. Таким образом, так как сервис основан на, удал на предоставлении удаленных услуг, одна из целевых аудиторий ⁇ это трудовые мигранты. И в Молдове их более 770 тысяч. И это лишь официальная статистика. По неофициальным данным их в два раза больше. Это составляет более 25% населения всей страны. Если рассматривать в денежном эквиваленте рынок, то рынок Молдовы составляет более 15 миллионов долларов. Украина 122 миллиона. И это лишь официальные данные. По неофициальным данным от резидентов рынка, объем рынка в 8-10 раз больше, чем данные числа. Самый большой рынок это, естественно, Соединенные Штаты. Он составляет более 20 миллиардов долларов. <ръясн esse> mm. Наше решение не уникально. Существующую проблему сейчас можно решить но, к сожалению, только офлайн. Поэтому нашими конкурентами, которые решают эту проблему в настоящий момент, являются э, похоронные агентства и сами непосредственно в кладбище. То есть обращаясь к которым, офлайн можно, в принципе, решить эту проблему, но они не предоставляют возможности удаленной. Кто наша целевая аудитория? Это люди старше 30 лет, у которых уже есть семья, они уже планируют свое будущее. Возможно, 30 лет, у которых уже есть семья, они уже планируют свое будущее. Возможно, они потеряли кого-то из близких родственников, либо у них есть пожилые родители. Также это люди старше 50 лет, они уже в этом возрасте уже начинают планировать свое будущее и осознают, что им необходимо Готовится. <laughs> Также проблема очень важна для людей, которые больны такими заболеваниями как рак и другими смертельными болезнями, и для членов их семей. Также трудовые, трудовые мигранты, которые непосредственно являются клиентами вот такого удаленного сервиса. Давайте посмотрим небольшой фидбэк. Мне Очень хотелось бы воспользоваться этим сервисом, потому что очень поберосило. Это 30 секунд я Опрос среди аудитории и заметили, что более 46% готовы зарезервировать себе место на кладбище. Из них более 50% хотели бы сделать это офлайн. И более того, люди готовы за это платить. Таким образом, за обслуживающие услуги готовы заплатить более 38%. На втором месте находится заказ памятника, поэтому мы расположили в таком этапе внедрения нашего сервиса. Uh, наша бизнес-модель состоит uh, в том, что мы работаем на комиссии за предоставленные услуги, uh, так как мы работаем исключительно с партнерами, и наша работа – это онлайн-платформа. Здесь офлайн мы передаем uh, своим партнерам. Uh, международные бизнес-модели выглядят примерно таким же образом. Мы получаем свои комиссии за резервацию и uh, за обслуживание. Для внедрения нашего сервиса, само собой, мы распределили наши инвестиции, и основная часть – это э, реклама и продвижение, так как необходимо донести до нашей целевой аудитории наши э, услуги. Таким образом, наш проект предположительно должен окупиться через э, около двух лет э, периода окупаемости самого проекта. Наш проект ориентирован в первую очередь на Республику Молдова, так как эта проблема актуальна там, и рынок достаточно небольшой, и можно обработать всю платформу. Но далее мы планируем выход на международный рынок, как минимум на рынок СНГ. И в настоящий момент наблюдается тенденция, что похоронные э, агентства выходят в, в онлайн, но пока нет крупного игрока, и эта ниша в настоящий момент практически свободна. Выход на международный рынок крайне okay, просто. Окей, okay. спасибо. Время. <клэп> Давайте, да. Так, и мы проходим до питания жюри. Так, ну я тут по ходу записывал вопросы, вы практически на все ответили. Есть еще такой вопрос, насколько я знаю немножко эту сферу, то возникают же вопросы оформления документов, например, недокуда, памятники и прочее. То есть, вы как-то будете покрывать весь размер, насколько я знаю. Да, конечно, весь спектр мы предоставляем... Я не успел сказать о этапа внедрения услуги. То есть мы начинаем с самого простого и заканчиваем самым сложным. Это резервация мест, так как здесь необходимо провести дополнительную работу по внедрению с государственными структурами. А касательно оформления документов, конечно же, это необходимый этап на, на третьем уровне, так как мы уже э, на этом этапе должны работать с э, похоронными агентствами, и именно они э, занимаются полным оформлением, то управлением всей оффлайновой работы. То есть это входит в, в стиль То есть это у вас есть эту план, да, что да. вы будете представлять полный, да. полный секрет, потому что это, ну... Да, частично котором... это не будет пользоваться популярностью. А, дальше, скорость предоставления, потому что вы, ну, ваш сервис ориентирован на... То, что я заранее, или там, не знаю, родственников или себе, разу. а вот уже случилось. А насколько быстро ваш сервис может реагировать? А уже на третьем этапе, когда мы работ... внедряем полный спектр услуг, то есть с организацией церемоний, это будет работать практически в реал-тайм. То есть человек заказывает, если ему уже необходимо не в будущем, а в настоящий момент. То есть для этого на первых этапах мы отлаживаем саму работу с партнерами, чтобы это происходило быстро. Uh, ну и последний вопрос. Вы задумывались о внедрении геймификейшн? То есть похорони рядом друга, получи бонус. Спасибо. Окей, еще одна тайна. Есть вопросы? Как там были цифры по поводу того, кто это этим может воспользоваться? Можешь поделиться источником этой информации? Аналитика, да. То есть, да, мы провели опрос э, э, среди аудитории там 100, 150 человек, 156 человек. Это был онлайн опрос. М -м -м. Э -э, участвовала аудитория от 25 до 40 лет. То есть, -манки, керка была и ее заполнили. И второй вопрос, что сделано? В настоящий момент мы заканчиваем первый этап, именно создание информационной платформы. Так как проект достаточно необычен, то первое, что нам рекомендует каждый ментор, это внедрить информационную систему для того, чтобы узнать, как будут реагировать люди и как именно двигаться в дальнейшем на следующие этапы. То есть это создание информационной платформы, где люди могут узнать, что необходимо делать в случае, если кто-либо умер, куда обратиться, какие документы. То есть именно для начала абсолютно информация. И здесь нет никакого бизнеса, на первом даже бизнес начинается на втором. Окей, okay. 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 спасибо, дякую. Okay. Давай так, по -дякому.